Всем привет! Как видим, лес. Как видим, Славик. Славик собирает шишки. Шишки собирает на одно снадобье от кашля. Вот так вот. Сейчас приехали веток чуть наломать. Вот таких вот. Так, чуть-чуть для запаха, чтобы в доме было. Славка решил шишки чуть поднабрать. Сделает зеленую вот эту шишку. Это с сахаром вроде. Или с чем? С сахаром, да? Ну, короче, шишка зеленая с чем-то будет. Потом он покажет все. Когда это снадобье сделает, от кашля, говорит, хорошо помогает. Вот так вот. А сейчас он ходит, высматривает. Вон там, смотри, где те дерева. Ветки хорошие. Ну, я знаю, ветки. Ну, нифига, то высоко лезть за ними. Ну, давай он туда. Как лесенка, смотри, елки-палки. Давай, залазь. Да я не залезу, ты что? Ты как ты не залезешь? Не. Да он, ты попинай, он вон там пни по дереву, чтобы это снег спал с нее. И все, и будет чики-пуки. Покажи, сколько шишек уже набрал. О, зеленые шишечки. Да нет, ты те по тем деревьям бей, чтоб это. Во, блин, они, оказывается, вот они. Ну понятно, их же собирают, делают. Вот ветку наклони, вот эту я не дотянусь. Вот она, там шишки есть. Следующая вон вообще вся в шишках, Слав. Вон та длинная. Вон они, шишечки. Ну ничего страшного, не наступим. Вон, Слав, 2 шишечки потерял. Вот такие вот зеленые. Блин, камера плохо фокусируется. Такие зеленые шишки. Не раскрытые, ничего. Будет делать от кашля лекарства. Вот, Слав, еще на ветке. Тоже их много. А вон еще, ну. Вот, их тут, ну так много прям на этой ветке вот. Снега навалило, теперь снег спадает. Морозы пока не обещают, но снег обещает. Как всегда, пасмурно, но камера не передаст. Снега уже много навалило. Машину он прям... Сейчас ехали аж на это. Вон, накидывает на лобовуху. Короче, снега подвалило слегонца. Вон еще одна. Так, где еще? Где еще? А еще нема. Не, вон залез туда. Он... Давай, он тут здесь еще. Вот здесь давай посмотрим. Так, здесь что у нас? Здесь не видать. Или видать? Не, ну здесь они есть. По 2, по несколько. Ну, блин. Туда копытить, это вообще полный фарш. Ну а чё, на литровую баночку-то уже будет, да? Вот это снадобье, которое ты сделаешь. Но она вот ветка, на ней тоже есть. Вон прям чик-чик-чик. Но я не дотянусь. Они вон они. Зеленые шишечки. Смачные. Вот 2. Их просто снегом припорошило. Вон там тоже есть. Славка-то высокий ростом. Здесь нормально. Большие? Нормально. Во. Не отходя от кассы. Сейчас много снега будет падать. А, вот точно, блядь, смотри. Блин. Настойка от коронавируса. Да, настойка от коронавируса. Берите на заметку. О, снег падает на меня. Вот так вот шишечки набираются зелененькие. А, холодно в руке. О, вот еще ветка с шишками. Смотри, блин, они все прям смолистые. Вон они.
Вот одна, вон одна. Как эти самые? Ну ты прыгать, ты Да ты охренел. выше. Да Метр ты целый. подпрыгни. Да там метр целый, куда? Да нормально подпрыгнешь. Хе-хе. О, блядь, прикол, теперь выше поднялась. Ну естественно. Надо хватать ее. Что-то нет? Да вот до той подпрыгивай, дотянешься по-любому. Они прям видел все в смоле. Выделение смолы. Конкретикой шло. Ладно, сейчас залезу ему на ветки, наклоню. Ну их в определенный этот собирают. Один кон, А мы, видишь, это, ну, поздненько, но один кон. до лекарства пойдет. Постоянно эта фигня стояла. Ходишь прям в лоток или ложечку шарахнешь, и все начинает это отхаркиваться. Кашлять. Вот сделаешь ликер. Ну сам сделай. Я тебе парочку возьму, чтобы чуть-чуть на сахаре, чтоб настояло. Нет, ты все возьмешь, Так, лечиться стакан. вместе будем. И все. О, шишкари слезли. Сейчас будем выгружать. О, меленькие прям. Вообще прям вот такие. Децельные. Вон, смолевые прям. Вот она, видать, смола, вот какой-то эфир дает. Она, видать, полезна из-за этого. Кулака 400 получится. 3. Вот, все нормально. Волось Всё? появилось. Вон, покажи. Вон такие смолевища. А что там? Вот эти вот они прям зеленищие. Ну, сегодня раскрыть нормально. Все. Приехали со Славиком с леса. Славику не получилось приехать. Короче, домой поехал, дела. Сейчас будем снадобье от кашля делать. Славян объяснил. Нам нужен будет мед. Надо будет спирт. И надо будет шишки, которые мы набрали. Теперь делаем такую пропорцию. Берем, допустим, стакан самогона. Выливаем. Также накладываем стакан меда. Но чтобы в равных пропорциях это все у нас получилось, добавляем мед в спирт, самогон
Вот прям добавляем, чтоб равные пропорции все у нас было. И сейчас будем размешивать эту всю байду. Что у нас получается? Все пошло. Вот, короче, мед заложили 1 к 1. Теперь размешиваем. И перемешиваем, не спеша, планомерно мешаем. Все, короче, размешали мы мед в самогоночке. Теперь закладываем шишку. Сейчас такую прям матеренькую выберем шишечку. Ну вот они все зелененькие шишечки. И туда ее бульк. Шишки все, эфиры, смолы, все выделятся. И от кашля хорошее снадобье будет. Как Славик сказал, это лекарство от коронавируса надо делать. Вот, и вот такое лекарство делаем. Вот, шишками прям набиваем банку. Не стесняемся. Прям ее плотнее добиваем. И будет отлично. Он уже банка набивается. Прям так. Добро набивается. Так, все, короче, заложили шишку. Вот так вот у нас, ну, прям видно, сколько шишки здесь, он в банке. Она до самого дна. И крышечкой закрываем. И куда-нибудь в темное, теплое место, чтобы она настоялась. Вот это все снадобье. Ну, как-то так вот получается. Короче, рецепт Славик подкинул, идею Славик подкинул. Ездили за веточками сосны. Вот Славик тут идею подкинул, начал шишки набирать, но я ему помог. Ну, вот такое у нас снадобье получилось.